Всем привет, дорогие друзья, с вами Фил, и наконец-то в нашем любимом PUBG появилось что-то новое помимо скинов, хотя их тоже, конечно, добавили. Усаживайтесь поудобнее, сейчас я вам все подробно расскажу о 25-м обновлении PUBG. Погнали! Начнем с того, что тестовые сервера с этим обновлением уже запущены и работают, а значит мы можем все пощупать и, так сказать, подготовиться к его релизу на основу. Размер обновы получился 4,3 гигабайта, что, судя по количеству новинок, ни капли не удивительно. А первое, что нас там ждет, это новое оружие Бизон. В файлах игры дата-майнеры находили его еще в прошлом году, и вот спустя месяц, похоже, его все-таки доработали. Полное название пушки — Бизон ПП-19. Это пистолет-пулемет, стреляющий калибром 9 мм и стандартным магазином на 53 патрона. Главной особенностью данной СМГ являются обвесы. На него можно установить только прицел и насадку на дуло. Слотов под магазины и ручки просто нет. Вторая новинка — боковые прицелы. Про них вы тоже уже могли слышать в моих предыдущих роликах. Самое интересное здесь — это реализация. Куда поставить прицел, думаю, разобраться несложно. Дополнительный квадратик появился справа от основного прицела. А вот как его использовать, вопрос возникнуть может. В общем, чтобы перейти в боковой прицел, надо нажать сочетание клавиш Alt плюс правую кнопку мыши. Как это выглядит и на какие оружия вообще можно устанавливать боковой прицел, вы видите сейчас на экране. Также стоит отметить, что вид в прицеле будет отличаться в зависимости от места, на которое вы его установили, а собственно из-за этого может появиться ощущение разной отдачи. На самом деле, как утверждают разработчики, разницы нет. И еще один момент, который тоже стоит иметь в виду. Если у вас один прицел и он установлен на боковой слот, то при нажатии правой кнопкой мыши игра автоматически будет прицеливаться через него, а не через основную мушку. Такая вот особенность, к которой надо привыкнуть. И конечно важно знать, что на бок можно устанавливать только специальный боковой прицел, но выглядит он почти как коллиматор. Третья новинка — снежный байк. Это новое транспортное средство, которое эксклюзивно для карты Вikendi и заменит обычный мотоцикл. Оно получилось гораздо мобильнее снегохода, но, к сожалению, в сравнении с ним имеет гораздо меньше прочности, что дает врагам больше шанса вас просто взорвать. Поэтому будьте аккуратны. Четвертое изменение касается мира. Теперь на карте Вikendi есть вторая погодная вариация. Это долгожданная ночь с яркой луной и прекрасным северным сиянием, благодаря чему там относительно светло и обнаруживать врагов все-таки реально. Пятое изменение коснулось игрового процесса. Разработчики уменьшили количество урона, которое получают бронежилеты, и в целом поменяли систему расчета. Раньше броня получала 100% урона от падения, теперь будет меньше. Сколько конкретно почему-то не сказано, но в целом это не должно повлиять на тот дэмэдж, который получает сам персонаж. Просто нам будут не так часто сбивать броню. Прошу заметить, про каски ничего не сказано. Изменилась система повреждения от метательного оружия. Теперь спрятаться за маленькими препятствиями и не получать урона не выйдет. Ориентир, по которому мы бросаем гранаты, теперь не будет изменяться, пока она не покинет руку. Уменьшили задержку при открытии парашюта, что, по словам разработчиков, позволит намного раньше сменить направление полета. На карте Вikendi была проведена серьезная перебалансировка, а конкретно синяя зона теперь будет генерироваться дальше от центра и увеличен урон последнего круга. Но что самое приятное, это изменение лута. Наконец-то разработчики поняли, что на Вikendi слишком много ППшек и слишком мало хорошего лута. Поэтому они уменьшили спаун СМГ и увеличили спаун аэрок, за что им прям спасибо. Правда, вот спаун ДМР стал немного меньше, а снайперок вообще не изменился. Также уменьшен спаун третьих шлемов и жилетов, и в соответствии со всеми этими изменениями сбалансирован остальной лут. Шестое — производительность. Ее улучшение коснулось только карты Вikendi путем уменьшения количества следов, отображаемых вокруг персонажа. Плюс уменьшили рамки предметов в инвентаре и лобби, но что-то мне кажется, это не сильно скажется на производительности. Седьмое — пропуск Вikendi. Теперь мы можем получать все заработанные награды по нажатию одной кнопки с надписью «Забрать все» в левом нижнем углу. Изменили количество возможных замен у ежедневных заданий с 1 раза на 3. Также удалили некоторые очень сложные задания из ежедневок и сделали более лояльные в некоторых еженедельных.
Восьмое – пользовательский интерфейс. Улучшено окно настроек приглашения в команду и статусов игроков. Теперь помимо блокировки инвайта мы можем ставить статусы онлайн или офлайн. Со статусом офлайн вы соответственно не можете получать приглашение в команду. Убрали маркер уведомления о новом товаре в левой части магазина. В сортировке своих предметов в лобби ящики теперь будут иметь приоритет и всегда отображаться выше шмоток. Улучшена видимость пользовательского интерфейса внизу экрана. Наконец-то появилась возможность настроить стандартный режим стрельбы при подборе оружия. Это должно быть очень удобно и особенно ценится игроками, которые любят падать в мясо. Добавили настройку углового прицела, то есть если вам не нравится Alt плюс правая кнопка мыши, можете задать другую. Вернули возможность осматривать оружие, по умолчанию это клавиша J. Плюс добавили сообщение об ошибке в самой игре, если из-за проблем со Steam вам не удалось что-то купить. Девятое – скины. Ну, куда без них. Сразу скажу, самое крутое, что здесь появилось, это Battle Stat. Кто играл в CSGO, думаю, уже догадался, что это полноценная копия Star Trek. То есть все скины с отметкой Battle Stat будут оснащены специальным счетчиком, который будет считать количество убийств из этого оружия. В PUBG такого еще не было. Прикольно. Сразу хочется отметить, что счетчик будет работать только у самого владельца скина. У тех, кто найдет ваш скин в игре, он просто заблокируется. Пометку Battle Stat можно увидеть перед названием скина, а посмотреть количество убийств в своем инвентаре в лобби. При продаже скина с Battle Stat у нового владельца счетчик начинается с нуля. Кстати, на тестовом сервере оружие с новой системой доступно для приобретения всего лишь за 10 игровых монет. Не надейтесь, на основе такого не будет. Как говорят разработчики, этот скин поместят в специальный ящик, который будет продаваться за игровые монеты, а вот ключ для него за реальные деньги. Да и шанс выпадения сделают совсем маленький. Это будет еженедельный ящик East Erangel Police. Все предметы и шансы их выпадения вы можете видеть сейчас на экране. Он появится на основных серверах 29 января, как я понимаю, вместе с этим обновлением, хотя может и отдельно, обычно обновы подводят в четверг, в общем на следующей неделе узнаем. Также разработчики добавили второй ящик, в котором просто содержатся все прошлогодние коробки. Шансы на их выпадение тоже можете посмотреть на экране. Плюс была изменена система обмена предметов на игровую валюту, теперь они оцениваются более корректно. И 10-е исправление ошибок. Исправили отображение крови на экране персонажа, в некоторых моментах она отображалась неправильно. Исправили вид камеры при вращении персонажа в режиме ТПП. Исправили ошибку с колесом эмоций, иногда их порядок в лобби и в игре почему-то отличался. Поправили косяк с аирдропом, из-за которого он иногда приземлялся под землю. Исправлена проблема с отображением местоположения транспортных средств. Интерфейс с ником вашего товарища по команде больше не будет отображаться, если он вышел из игры раньше, чем загрузился матч. Исправлен баг с отображением убийств персонажа в киллоге, иногда там выводилась неверная информация при сбивании врага на машине или убийстве кулаками. Пофиксили баг, когда невозможно было использовать лечащие предметы после рукопашного боя. Исправили отображение ника персонажа, за которым мы следим в момент, когда он едет за рулем. Исправлена ошибка, из-за которой камера иногда показывала противоположное направление во время смерти. И еще куча ошибок, 90% из которых мы с вами никогда не встречали. Поэтому я не буду отнимать ваше время рассказом этой ненужной информации. Кому интересно, весь перечень ошибок я оставлю под видео, можете прочитать. Единственное, что еще хотелось бы рассказать, это ошибки, которые есть в игре и которые не пофиксили. Скины на Юмп могут оказаться на Бизоне. Как такое может быть, не знаю, но разработчики сами нам об этом пишут. На тесте встречаются ошибки с Battle Stat, иногда он накладывается на пользовательский интерфейс, когда в инвентаре много скинов. Голосовой чат в лобби не работает. Гранаты не наносят урона некоторым транспортным средствам, как я понимаю, одно из них это новый мотоцикл. Скорпион относится не к пистолетам, а к ППшкам, собственно поэтому квесты, выполненные с ним, не засчитываются в боевом пропуске. Плюс в режиме вармода появился баг с интерфейсами красных и синих команд. И вот на этом все. Такая вот большая и интересная обнова вышла на тестовые сервера, ждем ее появления на основе и готовимся к новой механике в виде угловых прицелов. Спасибо, что смотрели, друзья, удачи вам, пока-пока.